Ребята, эксперимент, смотрите, прошло сколько дней, с 15 числа посылка была на почте. Одному зрителю я отправлял такие вот, ну я напек пасски, положил такие салфеточки, купил. Ну, знаете, пасхальной тематикой. Поняли? Отправлял две пасочки. Там открыточка должна. И вот у него не получилось забрать. Не было возможности. Посылки отправили мне обратно. Вот тут был конвертик, записка. Вот для этого человека с пожеланиями, с благодарностью. А, ну, да. не получилось. Забрать? ничего там такого. Не, ни, ни, никакого там ценности никаких я не отсылал. Просто пасочки. Мне просто интересно, что с ними произошло. Нормально или они спустя? Я не знаю, сколько уже времени. По крайней мере, ребята, они не испортились. Они отломаю. Класс. М -м -м. Ребятки, они немножко, как бы, ну, но они не сухие, смотрите. Ой, какие они вкусные. Смотрите, какое тесто. Угу. Вкусные, ребятки. Я придумаю, что-то другое отправлю человеку. А это посылка от Наташи Мудрик. Ее яблочный пирог, один из самых вкусных на кулинарном канале у меня. Не торт она давала шоколадный. Эта девочка подарила мне... Ну она уже, взрослая девочка, подарила мне полицейскую форму. Вот тот массажер. А здесь она выслала сайгака. Смотрите. С полицейским жетоном. Она сама полицейская. Вот такой сайгак. Это в машину. Смотрите, с разными глазами. Сайгачок мой. Спасибо, вообще круто. машинки будем и на сайгах охранять. Это она печенье печет для ЗСУ. Очень много делает. Для ребят выпекает такое печенье. Сейчас попробую. М -м -м. видите? На каждом сенки делает, боже мой. Такое простое и вкусное, ребят. Mm -hmm. Вот такой многоразовый стаканчик. Вот такой вот стаканчик. Просто многоразовый для кофе. Спасибо, Наташа, огромное. Mm -hmm. Жалко, что не получилось забрать пасочки, ну, ничего. Ребята, встретился с парнем. Ты меня прости, пожалуйста, я забыл, как зовут. Саша. Саша, еще раз привет тебе, еще раз здорово. Еще раз. Это, кстати, очень понравилась сайгачку. Вот эта штука, домик. Он сразу его облюбовал, только я поставил, он сразу сайгак залез. Сразу в дом за... Ну, видел, за видел там сидел. Да. Не, он ему нравится, он туда залазит, да, думаю, да. Да. Для да. вас не заказывал никто домики такие? Ну, у меня там было 7-8 запросов по домикам и по мебели, и подписчикам много подобавлялось. И несколько человек по рекламе еще тоже подписали. О, вот так. Ну, это я, это Саша, О, господи, заказал, мне не заказала. Вот, я начинаю волноваться, что омолочный. Смотри, вот шопер и футболочка так. тут в этом. Так, смотри, ну там есть. другой, да. Там Качество видишь? здесь хорошее. Да, Хорошие ткани, хорошая строчка. Не как у каких-то брендов, по хорошей цене. <сínt> <сínt> Вам до мене далек. А, Вам хороший. до мене далек. Там еще были красивые, ну это подходит, это хороший шоппер. Можно будет ходить на рынок. За, за покупку. За ты будешь ходить. Нет, вот это... Это бабушки, а, я, я понял. <свят> я думал, ты себе. себе? Нет, это да, бабушка. Вам давно <свят> далеко, да. Excel. <свят> это... <Надалеко>, да. <свят> это... <свят> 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 это женская Excel. Женская Excel. Да. Качество. А ты не бачишься, что ты брешишь. <свят> а, Это ужасно. Качество. Качественно заклеено, значит, качественно. <свят> У нас сегодня, да, ребятки, как <свят> Анельзи. <свят> Сегодня этот Слава Карчук на самом театре. Прям шопер, кидай, телефон. Телефон не ладно. Первая покупка. Ты будем тестировать телефоном шопер. Так, тут она шопатик. Ага, тут наклейка. Я разбираю его нахер. Думаю, наклейка две стороны, просто А она сбоку. Да, у да, тебя блядь, додумался да. ну, я тоже думал, она склеивает. Оно, вот тут, оно да. должно склеивать, да. Ну так, ладно, нормально. сегодня видел новый ваш. Ну да, это вот там Коля уже... там, там уже может да, приходить с, помест... с примеркой, померить, да. Ну да, просто померить. А, кстати, тебе там были хорошие, мне кажется. Вот для тебя прям. Ну да, мне, мне больше нравится так, чтобы прийти померить и сразу же выбрать, чтобы потом не было никаких возврата. Ну, так и можно там померить. Надо будет идти туда, когда там будет у вас открыто, потому что я не знаю, когда открыто. Это же сегодня только -то было открытие. Нормально, как она... Нет, нет, это он, Коля там снял, он там же не будет, что там будут люди ходить. Просто а, если для будет? своих могут прийти, да, померить, если кому-то кто-то... Это кто надо и... как позвонить да, просто, да, да, и все. И он как-то откуда будет ехать? Ну, он там рядом же. А, что там да. рядом же он там часто бывает. Ну, как ты думаешь, нормально будет на Excel она? Ну, я думаю, да. А когда Excel, так -то она как-то Excel, как-то она выглядит как будто больше M, или нет, просто ну имею в виду Excel это вообще считается принципе очень большой размер, а тут она такая как ну да, она будет маленькая, да, просто есть какие-то oversize Excel, вот они как свободные, поняла? это ну смотри, если есть, короче, смотри, мерите, если не понравится, то потом понравится, нет, ну просто вдруг будет маленькая но, если что там но, придешь поменять. Но тянется, рукав длинный. И вот тут прикольно, что вышивка прям. Ну да, все, вышивка. Да, там везде сейчас вышивки, да. Никогда на всех не, цветах. не смоется на ветрам, Смотри, будет. то есть не проблема. Если это бесплатно, ничего не надо. Просто, ну, ну, ну как нет, подарок. Есть, да перестань, это как проб... подарок, глупость. Зачем Да, да не, ну... Тут тоже надо будет еще какой-то подарок. Готовить. Да перестань, не надо. Ха -ха -ха! Ты и так мне подарить? подарил на это самое. Для кота. Просто потом, если не понравится, то... Нет, так -то нравится, Придете. Шепер, размер, да, вот. если размер не подойдет, то вот придешь вот сюда. Тут есть все размеры вот здесь. Ты ж понял, да. где то Где памятник Ленина был? Не, я знаю, да. И там, там, там такие... Варфургер. Да, да, да. И там ступеньки вверх. Вот это вот там... Да, там да, я да, когда-то да. работал, вот готовился ТВ, телеканал там был на шестом этаже. Короче, вот это где... Ну, в общем, там будет размер. Понятно. Конечно, да, конечно. Там. Хорошо, не, просто я сам посмотрю, какие-то они вот эти раньше он заказывал вот эти вот какие-то маленькие размеры, не знаю. Может, что женские? Ну, там где там шью, мужской где... XL они большие, а женские Excel они меньше почему-то. Ну да потому что, где шьют, у них там вся размерная сетка. Ну, да, есть. да, это что они. Шоппер нравится. Автоблока <laughs> тоже. Там и шоперы есть. Кстати. А себе надо, да, будет прийти. Да, ну посмотришь, да, какие если понравятся. Mm -hmm. Так, так что что у вас? Ты видел? Я показывал уже видео мебель, чтобы ты понял, что, что я имею вот это в виду. Вот этого. Не, не, не. Вот у тебя в квартире я показывал вот эти, а ты уже не видел мебель. Я смотрю, а, а, хочешь, Нет, не помню, Но я показывал мебель, почему я хочу менять вот эти это вот, вот фасады, да, я в Ютубе. А может, я... в ТикТоке показывал, наверное? После дня рождения Нади просто решил наверное, сделать какой-нибудь отдых от видео. Я в ТикТоке тик показывал. А в ТикТоке? Да. Не, в ТикТоке как-то меньше. Не, ну смотрю, ну так. А ну, мне правильно. больше нравится вот, сесть спокойно на большом экране на телевизоре, включить, там, Надю посмотреть. Надю? Ты но... поклонник Нади? Ну, да. Не то, что поклонник. Она приедет, она скоро приедет, наверное. По Пооблекаться от каких-то более серьезных новостей, посмотреть Надю, может, что там она готовит. Как вообще у тебя настроение вот? Последние недели? Да, вот. Последние месяца? Ну, какое, такое, такое. Хорошее настроение, с верой хорошее будущее. Надеюсь, у всех А будет... ты кто по гороскопу? А? Ты кто Сейчас по гороскопу? А? А -а -а. Я понял. Вот. И ну, надеюсь, что все будет хорошо, будет все налаживаться э -э у всех людей, у меня. Ну дай бог, да. Надеемся, чтобы. Будет... Я оставлю, более, кстати, ссылочку жизнь. на твою страничку с вот этими вот И с домиками домиками или. И с мебелью. Ну, можешь. А можешь показать, если не сложно тебе. О, -то, да, чтобы то, я -то видел с тоже. видео... Может, а, ну, я оставлю себе шобер, буду вместо чехла будет носить телефон. Я могу показать свою страничку там, где мне по рекламе писали. А вот эта страничка. Ну, это с мебелью. Это с мебелью, ребятки, так там где домик для сайта. Я Your life desire. А, ну видишь, у меня английский на высшем уровне. Да. Надо это очень... домики, вот это. У Сайгачка, ребятки, вот такой примерно домик. Нет, Немножко Нет, это другой. другой. Это уже такой более как такой еще. Это из новых у Сайгака. А вот такой, да, вот такой. Такой только там другой оттенок. Ну вот, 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 вот такой. Вот. Да, более светлый. Ему нравится. Да, это, моя, вот, это его. <laughs> вот фотография nice. даже есть совместная. <laughs> все, все туда же добавил все серьезно спасибо <свят> Пожалуйста. по а мебели вы все делаете я так понимаю да и да видели стол который я вот сегодня смотрел видео шоу -румом, там стол Ну может то и кстати а Логает. вас нема полочек вот чтобы сделать вот я думал может там надо знаешь как в эту комнату сделать такие ну, ну я понял что надо шкаф, максимально недорогие на... да у нас такое более люкс сегмент а, я понял. уже таких более успешных шоу фольер... я понял с фанеры вы не делаете ну, не при желании, конечно, можно и такие сделать, из стоять. Там, у тебя вот не знаю, там надо какие-то полочки такие сделать. Ну, я понял, что там не шкафчик, я видел. Я ну, даже просто не ложить можно было вещи, потому что они не на, не на земле лежали где-то. Там, ну, запакованные, допустим, там свитшоты или худи, вот, которые, чтобы складывать было куда-то. Потому что они то лежат и, на полу. То есть может быть шкафчик с ячейками открытый, а там, если просто полочки. Просто сделать... полочки какие-то, даже мне кажется, без стенки задней. Mm -hmm. Вот если такие какие-то ну, они такие могут и с ДСП, я думаю, сделать. Но это более дешево. Ну, тоже, да. Там, пошла с размеры. И, и ну и, да. Потом приехал, кто-то еще установил. Так питает. поставить, чтобы так уже все вместе упало. так. Не, ну упадет, если повесить, так, чтобы не упадет. Чтобы не ставить, а просто так собрать их. Ну да. Это можно. Ну тот стол, я думаю, за эти деньги нормальная цена, я думаю. Это такое, ну. Ну Или, может, если какой-нибудь, не знаю, юзкий поставить, может, там такой дешевле стоит, не знаю, но мне кажется... Это же он юзкий покупал. А, юзкий покупал. Да. А, ну, так кто, в принципе... Такие вот сейчас цены. Доллар повышается. Все дорогое, цены, да? Все дорожает. То есть нужно больше зарабатывать. Не смотреть, что дорогое, нужно больше зарабатывать. Я понял. Спасибо тебе большое. Не, не, получалось у меня то то, то другое. То... Я уже давно в машине возилась. Сперва взял мужскую Excel, потом понял, mm -hmm. что надо женская. Потом же в отпуск собрались. Ну да, вернулся. Вернулись уже с отпуска. Завернулся с отдыха. Чемодан до мамы завис. Я так сказал. Никуда не ездил. Это репетиции сейчас начинаются каждый день. Там было убедительно, так что я уже думал, что там за такой секретный вопрос. не а то я так специально думаю, а я рассуждаю. Не, кто-то там в комментариях написал, что А я уже утром сказал в ТикТоке, что это я пошутил. Мне спрашивали, ты что, не уехал? Это то я специально, как ютубовский рассуждаю, куда я уехал. Ну, я на Ютубе так могу поставить видео, в ТикТоке я... Так, когда вот попадал на то мне нравились с ним видео. Не понял. А я что-то ТикТок больше сейчас mm -hmm. больше нравится почему-то. Ну я же говорю, кого-то поставить в ТикТок я могла, а именно ваше видео на Ютубе нравится. Я понял. Спасибо большое, Саш, тебе. Спасибо. Да, Спасибо. Хорошего. хорошего дня тебе. Да. Давай. Давай. Тоже. Пока. Да, Пока. береги себя. Хорошо. Я думаю, может, она пришла до в магазин ешь ты? Не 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 не. У меня ешь ты ешь. Ешь он и не то, что надо. Это уже я не знаю, может зайти мне с ней, это же я не знаю. Потому что я ж сколько сижу в машине, ее не было. Нет, я... она стояла, смотрела на тебя, что ты сидишь или нет. Так пошла. я в машине сидела. Смотрела, остановилась, пошла. пошла. Пошла она в аптеку. А, ну сейчас зайду гляну. А, ну я не знаю. Я ж не... А сахар не казала какой? Нет, она сказала, что не меряла. Зачем оно и надо мирить? Кажется, в Харьков попал прямо в эпицентр. Супермаркет только что, да. Большой супермаркет горит прям. Представляешь? Ужас. Большой супермаркет попали прямо. Ну, сейчас я гляну, где она. Да я, ж, я буду уезжать, один. Конечно. Что я буду? Она была в аптеке, я ее не бачу. Я хочу, кстати, сделать классные такие печеночные оладки. Дали рецептик, один не знаю, если получится, то сделаю. Я думаю, что будут вкусненькие. Такие рубленые. Харьков. Пошла за памперсами. Можно с вами поздороваться? Да, я конечно. Подпис... Спасибо. Подписчики, мама, да, там да, то просто... Точно тут. На прилавок тобі положила ці прокладки, стоїть ж де дожидаю. Що дожидаєте? Каже, вона не лежать. Ага. Куди ж ти дивишся? Я на неї дивлюся. На неї дивлюсь. Ти а ж трошки зображає. я взяла. А, самилка, саме Сьогодні складувала речі. Та Зіна казала, що знайшли. Знайшли. Бо там, де сумки, де матрас. А який о, в тебе, о, який в тебе. Мам, штани оці грязні. Вони не грязні, це вона не Ну, Зачем ти їх то, носиш? Я знаю. <моркненькое> Мне кажется, вообще еле дышит. Ну, еще. Еле дышит, не знаю, больницу и куда ей лежать. Как дохляка. Какой сахар? Я не мерялась. А чего? Помиряю. Померяю. Ты похожа, как на, на дохлую курицу. Еле балакает. як дохляка. Вот такая. Вот такая, еле-еле. Ну, балакали нормально. Ненормально это. Ненормально это. Так дохляка называется. Все, давай, я поехал. Да. Что? Подивилася. Ну так що тепер? Ну, так що. Ну, далі купити і забрати. У кого? А де він? Кому ми дали новий? Я й не дивилась. Ти тоді тут жив. Ольге Лонтів не забирать Та, подарок. Шагу. Ти будеш забирати те, що подарила. Я й не включаю. Ти будеш забирати те, що подарила? Ну, в їх п'ять телевізорів у нас немає. Які п'ять? А скільки? В каждой комнате, в кухне, у Светы, в, в здоровой комнате. Считай. Ты можешь? Что с тобой? Что ты еле дышишь? Да что я еле дышу? Вот такая. Нормально. голоса, ни э, ничего не можешь. как э. э, дохла курица. Можу кричать. Яка сипша, чи хрипша, чи хер тебе знаю. Чи под кондиционером лежишь. Не, я если включаю, я выхожу из Я на кухні щось роблю, чи кушаю, чи готовлю, а він заходить, виключаю. Отак, я не, не лежу тут. Воду холодну. дай Зіні Паски. Мужчина в мене не забрав, я йому висилав. У нього не вийшло забрати у мужчини. А -а -а. Скажи, Зіні, що це я ламав, що не хороші. Хорошо. Що пусть вона там Парижа, може, як з чайком ну, буде пити. От одна. Она так и любит. Вот, чаем будет пить, но они уже десятидневные, эти паски, 10 или больше Ну, вон если подсохнет, то ничего. Хорошие, пахнуть хорошо. Держи -то. не, не цвелости. А цвелости тут нема? Не, не, не. И вот это печенье тоже зрительница моя печет, она выслала, она для ЗСУ печет. Это все Зиня отдашь. Она на лавочке там сидит. Я знаю, может, с ней выходила. Я сидела долго, тогда она кажется, иди, а то вдруг захочешь писать. А ще не сходили. Вс. Тоже прибрати треба ага, да. Так, щоб кросовок нема. я не знаю, хто в тебе їх забрав. Ну, вроді ж ми не продавали. А та йди. Хороші, синок. кросовки. Все, І давай, жадники, чухай, давай. Задрік ти хороші, так. Чухай, йди. На дорозі не стой. На куліці. Ми ще задавлять. Вот, так. вот такая Давай Да Та что я буду делать? Нянчит тебя